Всем привет, меня зовут Даня, это мой второй девлог проекта под названием Pet Center. Если вы не смотрели первый девлог, где я рассказываю, что вообще за игру я делаю, то рекомендую его посмотреть, а сейчас мы глянем на то, что я успел нового внедрить в проект. С прошлого девлога прошел месяц, все это время я постил в свой телеграм-канал апдейты. Напоминаю, что я работаю над этим проектом в свободное от своей основной работы время, поэтому у меня не всегда есть возможность фигачить миллион фичей, как тот же Юлик, например, каждый месяц, но все равно прогресс двигается, поэтому давайте все разберем по порядку. Моей основной целью на текущий момент является создание корлупа. В случае моей игры это вот такой цикл действий. Первое, к вам приходит посетитель с больными животными. Второе, вы диагностируете это животное. Третье, вы его правильно лечите. Четвертое, вы отдаете вылеченное животное обратно хозяину. Он дает за эту валюту, репутацию и прочие награды. И пятое, на полученные средства вы улучшаете свой центр. И дальше цикл повторяется. Это если все округлить до простейшего кора. И в итоге начал я все это сейчас разрабатывать с диагностики животных. Я реализовал термометр, которым можно фиксировать температуру животного. Это инвентарный предмет, который можно будет купить, взять в руку и направить на любое животное. Звереныш при этом остановится и как-то на это отреагирует. В случае кошек это вот такая поза. Нихуя у тебя волына, барбос, а ну дай потрогать, За какое-то количество секунд температура на показателях зафиксируется и издаст звук. Также я заранее внедрил прогрессию, заложив сразу улучшение термометра, которое будет подкрашивать вот эту зафиксированную температуру в красный, оранжевый, зеленый цвета, в зависимости от того, нормальная она, повышенная или очень высокая. Без этого улучшения все показатели всегда будут зеленые, и игроку нужно будет сверять цифры, которые он видит на термометре, с внутриигровым справочником. Нормальная это вообще температура для кошки или нет. Да, сейчас я сильно вдохновляюсь недавно вышедшей игрой Quarantine Zone, которые при этом вдохновлялись Contraband Police, которые при этом вдохновлялись Papers, Please, которые при этом вдохновлялись... Ну, вы поняли. В общем, ничего зазорного я в этом не вижу. Наоборот, если все хорошо сложится, может быть, я посотрудничаю либо с теми же маркетинговыми изданиями, либо с самим Quarantine Zone. В общем, посмотрим. Также некоторые из вас могли заметить в прошлом видео на доске с референсами игру под названием Zoocosis. Это тоже игра про диагностику животных, просто хоррорная, и оттуда я тоже некоторые вещи подчерпнул. Вообще, прежде чем внедрять какую-либо диагностику, я сначала накидал для своей игры табличку, где я писал, какие вообще в игре будут симптомы, какие болезни, какими симптомами буду обладать, как это все будет диагностироваться и так далее. Это все еще будет меняться по ходу дела, но главное, что какой-то план есть. Соответственно, дальше для диагностики я реализовал систему вторичных симптомов. Такая же тема есть и в Quarantine Zone, и в Zoocosis. Это когда по каким-то внешним признакам, без использования вообще каких-то предметов, может игрок сразу понять, какие категории симптомов первичных есть у этого животного. Это нужно для того, чтобы, когда игрок будет на более поздних этапах игры, у него будет в доступе миллион симптомов, которые ему нужно проверять, ему не нужно было действительно проверять все досконально. Он мог бы посмотреть на животное и решить: ага, оно пердит и хромает, значит нужно сделать анализ крови и рентген. А если оно не пердит и не хромает, значит рентген и анализ крови можно вообще пропустить. И, соответственно, для своих животных, у которых есть температура, я внедрил чихание. Для этого я сам сделал анимации и звуки. Я вообще часто сам записываю звуки, потому что иногда это намного проще, чем 3 часа сидеть и искать в интернете именно тот подходящий. Плюс это придает проекту какой-то шарм, как мне кажется. Также я подключил эту анимацию чихания кошкам с блендом по костям строго выше шеи, чтобы кошка могла параллельно нижней своей частью туловища ходить, лежать и так далее, а сверху уже чихать. Плюс я перевел все это в гасовскую обилку для удобства. Теперь можно, например, в некоторых случаях запрещать проигрывание этих вторичных симптомов, допустим, когда вы держите животное в руках. Когда меня устроило тестовое поведение с температурой и чиханием, я перешел к созданию вообще в целом системы назначения болезней животных. Система проверяет по тегам, какие сейчас у игрока разблокированы вообще предметы диагностики, чтобы спавнить именно те болезни, которые игрок действительно сможет диагностировать. Чтобы не было такого, что заспавнилось животное с переломом, а игрок сидит без рентгена и ничего не знает, что с этим делать. Соответственно, система берет пул вот этих доступных в данный момент заболеваний для данного вида животного, берет пока что случайные из них и назначает животному это заболевание и, соответственно, симптомы, которые присущи этой болезни. Это и показатели, как вот в случае с температурой в нужных диапазонах, и вторичные симптомы, как вот чихание каждые несколько секунд. Все это с использованием ГАСа и сразу с масштабированием так, чтобы я мог дальше плодить миллион этих болезней, симптомов, показателей. И самое главное, накладывать эти симптомы вообще на любое животное, а не только на кошку. Возможно, вы спросите: Даня, зачем вообще искать какие-то там
первичные, вторичные симптомы, проверять температуру, если в прошлый раз ты говорил, что болезни в твоей игре будут очень очевидные. Какая нафиг температура, если твоя кошка буквально жижа? Тут я решил сделать так. Изначально животное к тебе приходит в своей обычной форме. Дальше игрок проводит ему всю диагностику, ставит в карточке нужный диагноз, и дальше ему нужно изготовить правильную вакцину. Для каждой болезни вакцина будет уникальная. Игрок применяет эту вакцину на животном, и дальше она как бы трансформируется в свою true form, проявляя нам свою вот эту диковинную болезнь. И дальше в течение какого-то игрового времени вот этот дурачок нелепый ходит, ты его лечишь, и если ты лечишь его правильным образом, спустя какое-то время он приходит обратно к своему обычному нормальному образу, и ты в таком виде его передаешь обратно хозяину. Ко всему этому можно будет привязать какой-нибудь лор про, не знаю, каких-нибудь инопланетных паразитов, и как-то даже нормально это все объяснить. Это вот все, что я успел реализовать пока что по кору. Но меня еще очень сильно попросили сделать разные вариации термометра, поэтому сейчас у меня их 4 варианта визуала. Возможно, потом я психану и сделаю вообще какую-нибудь систему с обвесами, когда игрок сможет накладывать какой-нибудь брелок, фигурку на любой предмет инвентаря и менять тем самым его, кастомизируя под себя. Дальше я поотвлекался на штуки, которые не относятся к кору. Например, я улучшил повороты кошкам, чтобы они использовали root motion анимации. Вот как было до, и вот как стало после. Я не уверен, что я сделал это правильно, но я внедрил это так. Перед тем, как кошке нужно куда-то пойти, она выбирает точку, куда ей нужно идти, и проверяет угол между тем, куда она сейчас смотрит, и угол до той точки, куда ей нужно пойти. И если этот градус больше, по-моему, 170, то она делает разворот на 180 градусов. И то же самое с углом на 90 градусов. И только в случаях, если градус там, по-моему, меньше 50, то тогда уже нет никакой анимации, и тело разворачивается, как раньше, просто целиком. Также другой важный момент за этот месяц, о котором мне хотя бы надо было начать сейчас думать, это новое название проекта. Я часто упоминал, что P-центр — это рабочее название, не финальное. В итоге я накидал несколько новых вариантов, сделал в нейронках тестовые логотипы, как бы это примерно могло выглядеть, и провел опросы в своем канале. И вроде как сейчас лидирует вариант «Oh no, my cat is a liquid». Лидирует как у меня в голове, так и у народа. В целом звучит достаточно кликбейтно, ярко, отражает суть игры, но я пока не уверен. Как будто в этом названии слишком большая фиксация на кошках, хотя в проекте будет много других животных. Плюс, конечно, есть переживание, что оно слишком длинное, его будет неудобно запоминать, неудобно искать, неудобно делать хэштеги и так далее. Но при этом есть другие проекты с еще более длинными названиями, и им никогда не мешало это спокойно продвигаться. В общем, подумаю еще над этим. Надо, конечно, сначала вообще понять, смогу ли я качественно реализовать-то болезнь, когда кошка превращается в жидкость, потому что назвать проект My Cat is a Liquid, где в итоге не будет механики того, что кот — это жидкость, это, конечно, было бы фиаско. Если у меня эта механика хорошо получится, будет выглядеть круто, классно, тогда уже, может быть, я подумаю о переименовании проекта в My Cat is a Liquid. Oh no, my cat is a liquid. Пишите, пожалуйста, что вы думаете по этому поводу. И последнее, что я сейчас реализовал для проекта, это система одежды. Хоть это никак не относится к кору, у меня почему-то есть четкое ощущение, что это та механика, которая очень нужна аудитории, для которой я эту игру делаю. Поэтому сейчас я всем этим занялся, чтобы вообще просто прощупать, насколько сложная для меня это будет система, потяну ли я такое количество одежды, и в итоге мое прощупывание вылилось в готовую фичу. Теперь к животному можно подойти, выбрать в варианте взаимодействия с ним «Надеть одежду», и откроется специальное меню, где можно надевать различные костюмчики по категориям. На данный момент я тестово сделал шапки и ботинки. Ботинки даже сам текстурил. Всю эту систему я тоже сразу сделал с мыслями о масштабировании и прогрессии. Во-первых, сам виджет процедурный. Он проверяет, какие вообще у животного есть слоты для одежды. Например, у кошки есть ошейники, у хомяка ошейников не будет. И виджет все это проверяет и подстраивает категории в соответствии с этим. А также сами предметы, которые появляются в списке, берутся из информации о том, какие вообще сейчас одежки разблокированы у игрока. Это я сделал для того, чтобы потом внедрить какой-нибудь магазин одежды, гача-автомат, где случайная одежда выпадает и так далее. Все за внутриигровую валюту, конечно. Также я попутно внедрил еще одну абсолютно необходимую фичу. Это реакция животных на надевание на них новой обуви. Какое-то количество секунд животное еще будет к этому привыкать, смешно ходить, и только потом, по прошествии какого-то времени, привыкнет и снова станет ходить нормально. Голосуйте за P-центр на номинацию «Игра года». Помимо этого я добавил недавно импрув ко всей системе надевания одежды. Теперь камера плавно фокусируется на животном, оно садится, подсвечивается для удобства лампочкой, и животное можно со всех сторон покрутить при выборе одежды. Пока что я переживаю, что вся моя текущая одежда — это просто статик мешки,
которые прицепляются к определенным костям животного. По-хорошему, те же ботинки в будущем нужно сделать skeletal мешкой, которая бы была заскинена под скелет животного и деформировалась правильно с разными позами и анимациями животного. Без этого сейчас есть, например, вот такая проблема. И с полноразмерными одеждами, типа вот, не знаю, комбинезонов, каких-то костюмчиков, будет еще больше проблем, но это в целом невозможно не сделать вот skeletal мешкой. Поэтому тут два варианта. Либо я вообще к первому релизу откажусь от всей одежды, которая требует скиннинга, и буду делать только там условные шапки, либо к разработке присоединится моя крутая подруга Ригер, которая сделает все по красоте абсолютной. Потому что сам поскинить я попробовал, и я сошел с ума в процессе, несмотря на то, что я вообще начинал в геймдеве свой весь путь как раз Ригера-аниматора. Вот такой фан-факт. Но что-то больше я трогать это не хочу вообще. На этом у меня пока что все. Делитесь обязательно своим фидбэком в комментариях. Подписывайтесь на этот канал, подписывайтесь на мой телеграм-канал. Там я, например, выложил сникпик того, над каким новым видом животного работает моя подруга-моделер, поэтому заходите посмотреть. Плюс в какой-то момент я обязательно добавлю в игру имена животных, наверное, всех моих подписчиков. Поэтому, если вам нравится проект и вы хотите стать его частью, то обязательно к нам присоединяйтесь. До новых встреч! WERHERE